Я очень давно, лет 5, наверное, назад начал заниматься такой графикой. Сначала было больно, трудно, тяжело и ничего не получалось, но потом стало интересно, стало любопытно, что происходит. Графика начала уточняться, эффект стал более типографичным, и это все из длинной истории начало переходить в какую-то короткую историю, быструю историю. Я экспериментировал с перьями, с видами перьев, с материалами, использовал даже кисточки иногда. Даже вот такой большой каллиграфической балдой пользовался, а ничего не получалось. За это время успел отказаться от карандаша надолго, на несколько лет, а потом начал иногда к нему возвращаться. Пришел в историю с мягкими материалами, вот такими мелками и разными их видами. Ну и с ангиной, конечно, крутая штука. И знаете, что понял для себя? Вот почему я не двигаюсь, например, в истории с современными материалами. Ну, это же эффективная оптимизация. Почему я вот долблю в старинную всю эту штуку? Один из факторов, реально, то, что, я все время говорю, это оформление моего способа думать. Это оформление моего проектного действия. Это иллюстрирование того, как я думаю. И вот, нифига современные материалы не иллюстрируют настолько красиво, настолько легендарно, настолько круто, нежели старинные материалы. Тот способ мышления, который я хотел бы, чтобы он выходил из моей головы. Старинные материалы вот это делают. И они приносят не только эстетику, заведомую эстетику, абсолютную эстетику, невероятную эстетику, но и плюс еще дают мне ощущение легенды. Это ощущение, оно пока еще не очень интенсивное. Но вот когда пробуешь соединить интеллектуальный продукт, который выходит из твоей головы, и стилистику его оформления. Вот я все время бьюсь об это, тын-тын-тын-тын-тын. И чем больше я это практикую, тем меньше мне хочется оформлять идеи, выходящие из моей головы, с помощью современных материалов. Почему? Когда я рисую пером, и это естественно, у меня фактически один подход. Одна попытка, и за один раз я должен сделать ту мысль, которая мне нужна, без исправлений практически, сразу же в идеальном варианте. И что интересно, то, что это возможно. И если вы изначально забиваете необходимость и возможность исправления ситуации, корректировки ситуации, многократной корректировки ситуации, мозг не приходит к тому сложному, фатальному состоянию, когда ты находишься в режиме сделать сразу же и круто, и думать сразу же безапелляционно, результативно, и получать эффект, необходимый эффект здесь и сейчас. Сейчас попробую рассказать. Тут сливаются две идеи. Одна такая все время, она шедшая со мной идея перфекционизма, раз. Вторая, типа, такая, нужно что-то думать круче всех, нужно что-то думать лучше всех, нужно прям стараться изо всех сил. И тут еще вот это вот средство выражения мыслей. И современная жизнь, она не дает много времени, очень много хаоса, очень много раздергиваний. Ты все время делаешь одно, другое, третье, и вот такая вот быстрая болталка происходит. И в итоге получается, остается желание делать супер круто, думать супер интересно, умно. У меня думание — это проектирование. И делать наброски супер быстро. И еще вот это вот желание вот этой древней стилистики. И чтобы оно все хорошо работало.
И вот, если долго мучиться, что-нибудь получится. И оно получается. И эта история начинает постепенно приходить в мир. Вот, например, в 2018 году я первый раз приехал в академию свою, в которой учился, и делал открытый мастер-класс по рисованию по скетчингу пером и тушью. Тогда я прям очень загонялся именно на пере и туши. Это потом я начал делать истории с различными материалами. Ну вот тогда прям было любопытно. И я привозил вот эти вот наброски с Италии, там, с Флоренции, с Милана, с Пезаро, с Рима, с Венеции. Ну и студентам было очень интересно посмотреть, каким образом приходит история человека, который практикует, ну, участвует в проектах по Европе большей частью и работает в итальянской проектной студии ландшафтным архитектором. И вот с моим дипломным руководителем фотография. Ну, в общем, да, это было весело, и это работает. А начиналось все вот с таких вот маленьких, немножко нелепых набросков. И это Пезаро, это 2016 год. И вот такой Джузеппе Гарибальди. Там есть памятник, я ходил, гулял в единственный свой выходной и рисовал Джузеппе Гарибальди, например, вот карандашиком, тоже 2016 год. И старался нарисовать на пьяцца Лазарини вот такую Лапорту. Это театр Россини пытался. Ну, каждый может взять в своем городе, взять классическое здание и фигачить его. И почему нет? А вот это, например, 15-й год. Это наша студия на Милан Экспо. Если загуглите, что такое Милан Экспо, насколько огромная стройка, мы делаем павильон Катар. Это Ольга Москвина, руководитель студии. А это все с стройки в Милане. Мы делали русский павильон, например, озеленяли на Милан Экспо. Такая большая интересная история. Вот, за моим скетчингом стоит вот такая вот большая европейская и больше итальянская история. И участие в проектах по всему миру, и в больших проектах. И мне нужно, чтобы мой экспириенс, мои проекты, мне было привычно оформлять вот в таком стиле, который, как сказать-то, максимально легендарный, что ли, для этой профессии. Понимаете? И я выбираю тот стиль, который был нормальным для архитекторов, которые построили старый мир. Весь этот великолепный, прекрасный старый мир. Им было нормально. Им было нормально. Мне, значит, тоже нормально. Вообще нет проблемы. Я буду брать перо, я буду делать то, что делали они, в надежде получить результаты не хуже. Вот, они знали, что делали. Будь они в современном мире, наверняка они использовали бы современные технологии. Но я тоже использую современные технологии. От меня на выходе идет и 3D-модель, и нормальная рабочка, и видео. Ну, видели, наверное, у меня в этом видео в 3D-программах, полеты по проекту. И я делаю по проекту гейм. Кто делает геймы? Что так, что можно не просто смотреть видео по проекту, а бегать по нему. Вот я делаю. И делаю VR. Клиент может в очках смотреть свой проект. Одевает VR-очки и смотрит туда-сюда. Вот я это тоже делаю. Но это у меня рядом с этой штукой. Вот. И вот, например, как сохраняя стилистику пера, я использую это в проектной графике. Когда у меня нет возможности использовать перо, я перехожу, например, на линер и рисую свою историю с проектами и иллюстрирую ее вот таким способом. Раз. Вот еще и нашел сам оригинал этой картинки, который начинал тогда.
И, собственно, сама арка театра Россини. Это в Пезаро, там, где я живу, когда работаю в Италии, рядом с этим городом. И это театр Россини, потому что Россини родился в Пезаро. Это как раз мои наброски Гарибальди. Вот, я тогда пробовал карандашом, и вот сам Гарибальди. Ну, собственно, я стоял на этом месте и с этого ракурса сфотографировал. Думал, что, может быть, я буду дорабатывать его, но не дорабатывал. И вот это пьяцца де Помодоро, вот это Помодоро. Посередине Пезаро, рядом, не посередине, рядом с пляжем есть вот такой вот арт-объект. И вот я его еще рисовал. Да. И вот такие карандашики использовал. Это немножко моей комнаты в Италии, и даже в своей комнате тут миллион чертежей. Что-то лежит, мой старый ноутбук. И еще чуть-чуть того, с чего начинал. Вот так все было криво, косо, грустно. Это рядом с домом такая с башней. Такой домик. У них, у соседей очень крутой домик, суперский. А я вот отсюда обычно стою, курю и радостно это все смотрю. И практикую. Вот, плохо получается. И еще один пример. Ну, тут стою на море, смотрю. И вот этот домик у меня для практики. И тоже линером. Ай, все плохо, все плохо. Так к чему это я? Ну, собственно, вот, моя история выращена оттуда, и там мне дали другой уровень нормы. Чудовищный, большой, крутой. И вот теперь я пытаюсь к нему подтянуться. И вот эта штука реально помогает. Реально помогает. Всем до меня помогало, и мне помогает. И сейчас мир не стал другой. Для того, чтобы думать, вы должны рисовать руками. Но это невозможно понять до тех пор, пока вы не ввели себе это в практику. До этого невозможно понять. Пока этого не делаешь, думаешь, что происходит оптимизация с помощью электронных средств. Ноутбук, планшет, бла-бла-бла. Ну, думаешь, что так происходит. Потому что этого не умеешь. Ну, реально. Реально по факту. Типа, не умеешь. А когда начинаешь это делать и умеешь и то, то, скорее всего, будешь делать вот так. Ну, или, по крайней мере, вот так. В общем, вот. Меня зовут Эдуард Кичигин. Смотрите туторы по рисованию бесплатные на YouTube. У меня внизу в описании к видео в плейлистах. Или платные мои курсы по ссылке в шапке профиля или тоже в описании. Ссылки на Boosty. Там подписка на мои платные уроки. Подписывайтесь, прокачивайтесь, жгите. Всем чао-чао, пока.